Вот и вечер. Как же скучно мы живем. У нас пропал дух авантюризма. Мы перестали каждый день или хотя бы через день печь картошку на костре. Мы перестали носить водку на работу. Мало того, мы даже почти перестали на эту работу ходить. Ай-яй-яй-яй-яй. Що робиться? Заводи закриваються. Річі, це зрада чи перемога? Ладно, головне – картошка.